А я нагадаю, цю рубрику створено за підтримки торговельної марки Анабель Арто». Отже, я рада вітати у нашій студії менеджера компанії Анабель Артом Надію Олександрову. Доброго дня. Добрий день. Насколько мне не зараз сейчас ваша компания представила новую коллекцию для всей рудыны из натуральных тканин. Расскажите нам, будь ласка, про эту коллекцию білизни. Абсолютно верно. Это комфортная, практичная одежда бельевого трикотажа на все возрастные категории, абсолютно всех размеров для всей семьи из натуральных полотен. Если мы говорим про натуральні тканини, яким чином мы можем відрізнити натуральну тканину від от коли, когда, например, мы планируем купить комплект білизни? Конечно, придя в магазин, можно так, с помощью тактильных наших ощущений протестировать ткань и определить натуральный ли нет. Это у нас натуральный хлопок без эластана. Можете попробовать, он очень мягкий, теплый на ощупь, он не тянется и легко сминается. Хлопок с эластаном более эластичен, но он также мягкий, приятный к телу, бархатистый. Мадал или же вискоза – это современное волокно, тоже натуральное, из целлюлозы изготавливается. Можно попробовать такой струящийся, шелковистый, имеет такой нежный шелковый блеск. Это модал – это действие натуральной тканы? Это ткань натурального происхождения, из целлюлозы, древесины изготавливается, в частности, бамбука и эвкалипта. То есть это природного происхождения материал, то есть абсолютно комфортный комфортен допускается и даже рекомендуется и для белья. Абсолютно верно, да. Mm -hmm. Вот. И синтетический материал мы можем с вами посмотреть. Он всегда холодный, гладкий. И что отличает еще натуральные ткани от ненатуральных, мы когда с вами посмотрим на любую натуральную ткань, мы можем с вами посмотреть ворсинки на поверхности mm -hmm. этой ткани. Это и на хлопке, и на модали. Вот всегда мы а с вами уж этот, точно на синтетике думаю. никогда этого mm -hmm. не будет, да, потому что здесь однородная структура полотна, и синтетика у нас всегда холодная. А я нагадаю, это программа Модне здоров'я, буквально за кілька хвилин ви дізнаєтеся, чи дійсно неякісна білизна може викликати появу та розвиток дуже багатьох захворювань? Ну, поки ми продовжуємо нашу розмову із нашою гостею Надією Олександровою, менеджером компанії Анабель Арто». А якщо ми будемо більш детальніше говорити про цю нову колекцію, яку ви представляєте, якщо ми розглянемо саме жіночу лінійку продукції? Чи часто украинские женки выбирают комфортную белизну, не охвачуя э, красоту? знаете, современные женские покупательницы настолько искушенные и требовательные, конечно же, они всегда за качество, за красоту, за комфорт и за эстетику. Наша компания также придерживается этих принципов, поэтому у нас есть несколько коллекций, чтобы удовлетворить потребности всех абсолютно покупательниц женщин и девушек разных возрастов и разных предпочтений. Хлопковая коллекция из хлопка с кружевом. Это трусики и всевозможные маечки. Белье повседневной носки, трусики-стринги с роскошным кружевом. Кружево, кстати, немецкой фабрики Шанти, всемирно известной. Модель с кружевным поясом, модель с классической задней частью с узким боком. Очень хороши под облегающую одежду, не видны под одеждой. С классической задней узкой частью для особых случаев. Также стринги с двойной передней Деталью комбинации с кружевом. И трусики слипа у нас. Здесь комфортные эластичные резиночки очень мягкие. Mm -hmm. Здесь у нас хлопок с эластаном очень мягкий, комфортный с кружевным поясом. То есть, такие модели на каждый день у нас. Да, хлопок с эластаном позволяет комфортно сидеть белье и кружево подчеркивает красоту женского образа. И всевозможные маечки на узкой бретельке, без кружева, и с кружевом которая гармонирует с комплектами трусиков, белые, черные расцветки, на широкой бретельке также, декорированные кружевом по корловине и без кружева. Вообще такие майки можно использовать, конечно же, не только как домашнюю одежду, да, как домашний трикотаж, как основу базового гардероба любой женщины, можно сформировать на, с помощью этих майк белый черный любой образ. Следующая коллекция, белье из модала, которое мы с вами уже смотрели, я вам говорила, это полотно растительного происхождения, из целлюлозы, бамбука и эвкалипта изготавливается. Здесь также всевозможные трусики и стринги у нас есть. Можете попробовать полотно, mm -hmm. очень легкое, дышащее и комфортное. То есть прекрасно впитывает влагу, износостойкое, очень комфортно в носке и легко очень в уходе. Легко стирается, причем не садится, не, не деформируется после стирки. Трусики всевозможные, стринги, слипы, шортики и также подходящие к ним комплекты маеч на широкой бретельках и джемперы это коллекция из мадала и следующая коллекция у нас хлопковая из хлопка с небольшим содержанием эластана это у нас принтованная коллекция здесь у нас трусики из Полотен компаньонов, вот всевозможные яркие принты, которые поднимают настроение жизнерадостное. Здесь приточная очень комфортно, представьте, да, такие роскошные трусики, так. слипы на каждый день. И трусики больших размеров, изготовленные специально с пожеланиями женщины этой категории, с эффектом утяжки, с высоким боком и декорированы кружевом. У -у -у. Точно так же они есть и белые, и черные, и вот такие комфортные модели, которые еще, причем немного в Армірують силует і женські панталони теж із хлопка, села натуральні і комфортні. А якщо ми будемо говорити про чоловічу колекцію, які критерії створення чоловічої білизни у вашої компанії? Адже всі ми знаємо, що чоловіки у виборі білизни взагалі дуже консервативні? Наприклад, нещодавно я прочитала, що вік плавок у гардеробі середньостатистичного чоловіка у середньому становить 5 років. Да, поэтому мужському білому трикотажу особи требування. Майки и трусики-боксеры изготавливаются из 100% хлопка. Конечно же, чтобы продлить их эксплуатационные качества, гигиенические качества. Трусы-боксеры тоже стопроцентный хлопок. И мужская коллекция изготавливается из хлопка с небольшим содержанием эластана. Это 5-10% для того, чтобы изделие хорошо сидело на фигуре, было в нем комфортно и удобно. Всевозможные трусики и шортами. На разномоднейших. Абсолютно верно, да. Угу. С резинками по краю. Здесь комфортная анатомическая передняя часть, что очень комфортно не эстетично. И на черзе у нас дитяча коллекция от Анабель Арто, адже саме ця частина продукции має бути найвищою якості, адже вона створюється саме для детей. Действительно, это особая, совершенно неповторимая категория товаров, которая должна удовлетворять всем гигиеническим требованиям. Ведь именно бельевой трикотаж способен согревать зимой и не создавать дискомфорта летом. Детская коллекция выполнена из хлопка с небольшим содержанием эластана коллекция для девочек и для мальчиков. Для девочек, для маленьких предлагаются комфортные трусики с полотенком компаньонов, таких ярких принтованных, расцветки. И для девочек-подростков. Здесь окантовочная бейка по краю, создает дополнительный комфорт, не передавливает тело. Комфортные трусики для девочки-подростков с эластичными резиночками по краю. И для мальчиков коллекция трусики принтованные, также всевозможные шортики. Все трусики изготовлены, я же говорила, из хлопка с эластаном, но передняя часть у нас двойная, и здесь стоит у нас стопроцентный хлопок. Трусики-шорты для мальчиков-подростков. Конечно же, в теплое время года для мальчиков незаменимые кальсоны всевозможных размеров и всевозможные для деток маечки, и для мальчиков и для девочек комфортные, которые можно носить и дома, и под одежду в холодное время года. Ну что ж, я дякую за то, что сегодня были в нашей студии и за вашу цикавую информацию. Всегда пожалуйста. Желаю нашим телезрителям брать от жизни только самое лучшее и, конечно же, своей семье покупать только качественную, изысканную и экологичную одежду. Дякую вам. Ну, а я нагадаю, эту рубрику созданную за поддержкой торговой марки «Анабель Арто».